помянуть людей, которые погибли на прошлой неделе в Киеве. Я предлагаю почтить память героев, граждан наших, минутой молчания, и дай Бог, чтобы эти жертвы были последними. Спасибо. Слава Украине! Я открываю митинг и предоставляю слово известному журналисту, члену президиума ВО «Майдан» Запорожского Богдану Василенко. Добрый день, запорожцы! Добрый день, свободные запорожцы! Меня очень радует, что, несмотря на все попытки запугивания, рассказы о каких-то коктейлях молотого, битах, тысячах бит, которые готовятся, чтобы опустить на наши головы, что мы здесь собрались. Это значит, что мы не боимся, что все это басни, дедушки крылова. И попытки запуливания, они на нас влияния никакого не имеют. Меня смущает вот только то, что постоянно пытается сейчас власть внести раскол между нами. Да. В основном, как, то есть показав свою бездарность в экономике, в политике, в той же, доведя страну на грань гражданской войны, они сейчас ищут, значит, какую-то жупел, чтобы им пугать дальше народ. Ничего нового выдумать они не могут, так как, извините, у них довольно скудное воображение и интеллектуальные запасы. Поэтому они используют старое, доброе пугало. Это бандеровцы с нацистами. <свист> Раньше геи были, сейчас уже более жесткий вариант. Вы же помните, что рассказывали там, что едет два поезда сюда с какими-то злобными, понимаете, бойцами, которые готовы порвать наше Запорожье, что э, они захватят, передушат, всех русскоязычных, там в концлагерь заведут и так далее. Я бы хотел что, э, что, что все это наглое вранье. Э, я бы призывал всех здесь собравшихся и вообще всех запорожцев крайне осторожно относиться вообще ко всем словам власти, потому что она уже решила не стесняться и врать на прополую. Э, Например, тот же СИН расскажет, каким образом ему злобные бандеровцы на двух поездах помешали в понедельник, вторник и среду снег в городе убрать. Понимаете? Это они, наверное, попротыкали э -э колеса тракторов, да? Что не выехали они в что... тушу я лично вытаскивал с десяток добрых машин на центральных улицах я представляю, что было во дворах но ну, не представляю, я еще и видел это и наверное это бандеровцы на двух поездах сейчас э, такой бюджет приняли что он, ну мягко скажем давайте не буду, наверное, говорю попа, это не бюджет на этот год что будет, это наверное они довели до ручку всю, всю экономику, коммунальное хозяйство сейчас, чтобы вы знали, сейчас После проведения успешного коммунальной реформы с централизацией в КП основания, сейчас возвращаются Жеки обратно. Знаете, два года люди не знали, чем занять себя, реформы проводили. А сейчас все будет как прежде. И так далее. Таких примеров масса. Масса примеров этой бездарности, этой глупости откровенной. И главное, они не хотят ничего менять. А тем, кто хочет менять и согнать их с их насиженных, прикормленных мест. Тем они ставят палки в колесах, например, мне запретили просто ходить по проспекту. Это очень забавно. Су в судебном порядке запретили, я замечу. Гражданину Василенко э прогуливаться, скажем так. Да я это судья админ суда, э Сацкий, если я не ошибаюсь. Вот. Поэтому сегодня я рад, вот сегодня я сомневался, что люди придут. Я рад, что я ошибся, я рад, что Запорожцы оказались сильнее, смелее и умнее чем эти товарищи, которые думают, что они элита какая-то и власть. Дальше вот будем тоже развивать, вот, э, отслеживайте, пожалуйста, сообщения все. То есть уже есть план, уже э, прошла, прошел форум э, Евромайдана в Киеве вот, э, вчера, на котором много конкретных решений приняты. Отслеживайте, будем уже начинать действовать более конкретно. И хотелось бы, кстати, позвать сюда товарища из Автомайдана. Вот я его не вижу сейчас, к сожалению. Пусть подойдет тоже, будем уже действовать, начинать. А то как-то затихли мы все после этого. Ну и спасибо, что пришли. Слава Украине.